посмотрите, какой у меня прекрасный бульон получился из всех обрезков и головы. Пену я сняла и варила на медленном-медленном огне. Вот еле-еле кипит. Добавила лук, черный перец горошком, морковку и веточки укропа. Потом процежу и будем варить дальше. Я сразу не приготовила уху. Вот как у меня застыло за ночь бульон из головы толстолобика. Можно было меньше воды наливать. Получится прекрасный холодец. Добавить еще кусочки рыбы, морковки. Ну, такой студень. А сейчас я его подогрею и буду доваривать уху. Бульон я процедила. Подготовила картошку, морковку, лук, специи, пшено и зелень. Идем варить на улицу нашу уху.